Здравствуйте. Хотел бы с вами поделиться своим опытом в эксплуатации пеллетной печью Nordica Extra Flamme итальянского производителя. Эксплуатирую я данную печь уже третью зиму, поэтому поднакопилось опыта и хотел бы поделиться, так как люди, которые впервые видят ее, очень удивляются и складывается впечатление, что у нас мало кто знает, что есть такие камины, которые топятся не на дровах, а с помощью пеллет, и которые требуют к себе минимального количества внимания, в отличие от традиционных каминов. Почему интересная тема, я считаю, так как в интернете в свое время я тоже много пытался найти полезной информации, стоит покупать или не стоит покупать данную игрушку, хотя и далеко не очень дешевую. И, как и многие в строительстве загородного дома, по статистике у большинства из нас есть желание иметь камин. Камин в традиционном смысле на пол дома и каменный у меня желания не было устанавливать. Камин, муляж на электричестве, тем более обманывать самого себя. И изначально я думал печь камин поставить небольшую. То есть у меня частный дом одноэтажный, общей площадью, жилой площадью 114 метров квадратных, потолки 3 метра. И везде проведено водяное отопление полами. Нету никаких конвекторов, ничего, только меня греют одни полы. Значит, я рассматривал камины небольшие, уже даже не помню, как они назывались. Вот. Но мне посчастливилось, случайно завел разговор со своим очень умным товарищем, который пишет статьи по инженерке, и поделился с ним своим желанием установить дома камин. Вот. Меня единственное, и рассказал проблемы, которые меня смущали. А смущали меня проблемы это самого дымохода. Не хотелось никаких серьезных дыр делать в стенах, тем более в потолке и в крыше. Вот. И как бы слово за слово. Оказалось, что он тоже имеет дома камин, по-моему, польский, чугунный добротный камин, но на дровах. И, как, в принципе, большинство специалистов и говорят, что камин на самом деле это такое баловство, и желательно от него отказаться. По крайней мере, пользоваться вы им будете 2 раза в год. Изучая интернет, я наткнулся на одно частное объявление по продаже пеллетного камина. Итальянского. Я с ним посоветовался, он сказал, что мы посмотрели характеристики и сказал, что стоит обратить внимание. Приехав к человеку, я посмотрел камин, вернее, он просто стоял не подключен, так как был новый. Продавец уверял меня, что с ним все в порядке. Продемонстрировал точно такой же камин у себя в гостевой зоне. Нам с сыном очень понравилось, мы купили. Привезя его домой, оказалось, что камин не может запуститься. И как впоследствии оказалось, хорошо, что, скажем так, у меня инженерное образование. Прикинув, я обнаружил, что в шнеке подачи пеллет упал саморез. То есть я так допустил, что в процессе строительства или еще как-нибудь мог упасть саморезик, и по
случайности он попал именно под шнек. Соответственно, шнек не подавал пилеты, и камин выбивал ошибку отсутствие, вернее, проблемы с подачей топлива. Надо внимание только для того, чтобы засыпать пилеты в бак. Бак, кстати, на 11 килограмм. Вот они. Видно, как шнек начал работать, и пилеты посыпались. Вот. И для того, чтобы очистить топку. То есть у нас вот здесь находится зольник, где ссыпается весь пепел. Вот. Это делается очень редко. Сейчас. Это делается очень редко. И, конечно же, зависит от самих пилет. Если пилеты достаточно чистые, то и пепла очень мало. Соответственно, как бы этот камин, он в моем доме позволяет поддерживать тепло в определенные моменты погоды. То есть бывает после лета еще в доме тепло, и не хотелось бы включать, вернее, уже в доме не сильно тепло, но и не хотелось бы включать отопление полов. И чуть-чуть как бы хотелось бы тепла. Для этого включается камин, который дает уютное тепло. Возле камина, кстати, очень любят дети находиться, потому что человеку, наверное, еще с древних времен очень нравится смотреть на пламя. Вот. И бывает иногда в сильные морозы, когда система, допустим, греет теплые полы, но вам захотелось чуть большего тепла и посмотреть на пламя. То есть какие-то моменты, то есть не постоянно это эксплуатация этого камина. То есть заменить им, конечно, можно полностью отопление вот этого помещения. То есть он стоит в помещении с площадью общей кубатурой 144 метра кубических. У меня 3-метровые, напомню, потолки. Здесь 48 квадратных метров. Гостиная с кухней. И вот покажу потолки. То есть в чем преимущество этого камина на самом деле оказалось? Помимо того, что не надо растапливать его, носить дрова, где-то думать, где их складировать. Вы видите, что возле камина у меня нету никаких дров и кочерыжек и так далее. Преимущество этого камина в том, что он может поддерживать заданную вами температуру, что очень является важным. Так как еще товарищ мне сказал, недостаток всех каминов, то, что он перегревает воздух, он горит, то есть какую-то стабильную температуру выставить на нем очень сложно. Здесь же вы выбираете мощность, как вы быстро хотите нагреть помещение. Тут 5 программ. И температуру. Вот у меня стоит температура 21 градус. Вот. Можно 22, 23, она будет поддерживать. Оставим 22 градуса. Все. Вот пошел процесс. Сам камин разжегся. Вот. И за счет этого, то, что поддерживается температура, в помещении более комфортные условия для нахождения. Хотя я вам должен сказать, это немного другая тема. Когда я проектировал дом, меня все уверяли, что нельзя отапливаться одними водяными полами. Обязательно должны быть радиаторы. Особенно в помещениях, где там детские, спальни.
Вот. Никто мне как бы не преподнес доказательной базы, для чего это надо, кроме глупых каких-то доводов. На сегодняшний день мы уже 3 года проживаем в доме, и никто не заметил каких-то недостатков или необходимость в этих радиаторах, как бы их сказать помягче, некрасивых, которые занимают место, и абсолютно они не нужны. Вот. Но теплые полы все-таки они создают более комфортный микроклимат. Даже данная печь, хоть давая тепло, оно стремится вверх. Если у нас полы идет с самого низа нагрев и вы ходите по теплому полу, то здесь нагретый воздух вентилятором выдувает, и вверху все-таки чувствуется перепад. То, что если полы будут открыты, то это будет некомфортно в плане того, что вам вроде как бы и жарко, но так как полы холодные, особенно если это плитка, то как не тот комфорт, не тот микроклимат. Он не так плавно перемешивается. Вот. Поэтому данный камин я бы, конечно, посоветовал бы людям, желающим все-таки приобрести камин. Но именно такого плана. Никаких дровяных, ничего там замудренного. Потребление, если даже давайте по характеристикам, для этого камина потребуется напряжение 230 вольт, но потребление всего лишь 300 ватт. Для чего здесь потребление? Здесь идет принудительный выдув дыма, что тоже позитивно как бы способствует. У меня обычная труба на улице, не без всяких сэндвич-панелей. То есть вот я вам покажу, как она выходит на улицу. Такая же 80 миллиметров, такая же аналогичная она и на улице выходит. Вот. Никаких проблем. Мне говорили, что не будет камин работать, будут пробки, надо будет трубочиста вызывать. Вот. Ничего этого не надо. Принудительный выдув, камин, закончив свою работу, он не отключается, он еще и проходит процесс продувки, дымохода, охлаждения. Вот. Срабатывают датчики. Если что-то будет не в порядке, если будет дымоход забит, камин просто не запустится, потому что будет сопротивление и сработает защита. Поэтому на дымоходе, должен признать, очень сильно сэкономил. Вот. И плюс меньше дымоход, не так бросается в глаза. По характеристикам, если... и для этого надо электричество. Электричество надо еще для шнека, для подачи пилет, и для вентилятора, который охлаждает теплообменник. А теплообменник, кстати, здесь чугунный. КПД, заявленное производителем, 88%. Я считаю, это достаточно высокое КПД. Температура выхлопных газов или дыма 182 градуса. Что мы имеем? Мы имеем печь пилетную Nordica Extra Flamme, итальянская. Окрашенные стальные облицовки у них идут. Вот. Черные чугунные и защитная керамика. Это у нас чугун топка. Жестянка. Вот, вы видите. Вот такой камин в работе, на который приятно смотреть, расслабляться, который занимает мало места. Кстати, его габариты: высота 86 сантиметров, ширина 45 и глубина 49 сантиметров. Большинству гостей, которые у меня были, если не сказать, что это камин, они думали, что это декоративный какой-то для экстерьера, даже не знаю, кто-то цветник, кто-то там еще ящичек какой-то думал.
Вот, но не камин. То есть что-то такое красивое, но не камин. Мощность данного камина, опять-таки, заявлена 2,5-5 киловатт. Общая тепловая мощность 2,8-5,8. Не совсем я понимаю, что значит общая. Возможно, это еще то, что даже не буду путать, не знаю. Расход заявленный от 0,6 килограмма за час пеллет до 1,2 килограмма за час. Ну, это вы понимаете, в зависимости от того, какая температура в помещении, как и сколько надо времени, чтобы поднять температуру до требуемой, скорость нагрева, и от этого будет влиять и расход. Вот. Понятно, что когда полностью настывшее помещение, таким камином он будет работать на максималках, и не знаю даже сколько времени надо, чтобы там отопить. То есть поддерживать, да. Для чего, кстати, еще использую, то есть основная эксплуатация этого камина. Так как я уже сказал, он находится в гостиной, то на ночь полы здесь, ну, то есть мы вообще не любим, когда дома жарко. И в помещении, так как здесь никто не находится, оно большое, с большими панорамными окнами. Вот, вы видите, панорамные окна – это еще один разговор на тему обсуждения, что хотите панорамные окна, ставьте и никого не слушайте. Все эти доводы обычно я понял, как бы проведя анализ, что все противники – это те, кто никогда этим не пользовался. Либо его обманули и поставили что-то такое не то, что требуется установить в данном месте. И они обожглись и теперь всем рассказывают, как это неправильно, плохо, ни в коем случае. Кстати, у меня окна выходят, это южная сторона. Летом свежо, зимой тепло. Вернемся к камину. Камин наш функционирует. Вот, пошло тепло. Что у нас тут еще интересного? Я вернусь к теме, для чего основная функция, для чего несет. И вот за ночь немножко помещение, как бы назовем так, становится свежо. Но так как мы утром все завтракаем всей семьей, то я установил таймер на 5:30, на 5:30. Когда камин сам запускается, разогревает помещение, вот, и придя со свежей спальни, со свежей детской комнаты, ты заходишь в очень теплое, уютное помещение. Вот. К этому времени, к 7 утра, вот, оно уже достаточно там нагревает его, тем более мы устанавливаем 21 градус, оно нагревает 22, и потом камин входит в режим модуляции, когда всего лишь поддерживает пламя. В таймере можно установить время отключения. Я пока не устанавливал время отключения, потому что некоторые вещи люблю регулировать сам, не доверяясь электронике. Вот. То есть я прихожу, если я вижу, что в помещении достаточно тепло, я сразу отключаю. Если я вижу, что еще там на улице сильный мороз, и пускай поработает камин, чтобы снять нагрузку с тепловых полов, с полов, так как у меня обогрев идет электричеством, не газ, то я уже выключаю его, выходя из дома. Вот. То есть вот это основное его предназначение. Как раз его хватает на эту площадь. Кстати, идет еще пульт. С пульта можно, но пультом как бы обычно не пользуемся. Возможно, потому что он стоит очень доступно. Что мы видим на мониторе? На мониторе отображается первый квадратик. Это то, что работает выдув дымохода, продувка дымохода.
Второй квадратик — это у нас вентиляция теплообменника. Она сейчас идет. И если обратите внимание, вот загорается третий квадратик, это шнек. Шнек подачи пеллет. У нас показывает, вот сейчас уже в помещении было 19, стало 20 градусов. Время, день недели. Моргает пламя. Мощность троечка стоит. Ну, тут еще есть параметры, которые не так уже важны. Тем более этот камин, как оказалось, есть еще модификации с водяным отоплением. Ну, в моем этого нету, не присутствует. То есть можно подключиться к системе водяного отопления. Будет еще дополнительно нагревать какую-то там емкость батареи. Вот, вы видите, камин горит, никакого дыма в помещении, даже запаха. Я как человек не курящий, мне все запахи, к запахам очень чувствителен. Преимущество, кстати, еще продуманность этой конструкции, даже правильно сказать, то, что забор воздуха, вот обратите внимание, забор воздуха, вот эта серая труба, идет с улицы, то есть в топку поступает свежий холодный воздух, что способствует лучшему горению и не забирает кислород из помещения. То есть проблема всех этих каминов, что они забирают кислород из помещения, в котором вы находитесь. И это чувствуется, что тяжело дышать. А вот труба выхлоп. То есть, если, конечно, кто-то скажет, что не очень термоизолирована труба, но поверьте, как бы у меня блок керамзитный. Хотите, обсуждайте, ваше дело. То есть я уже частично как бы разбирал этот камин, смотрел его устройство. Все достаточно легко снимается. Вот эти панели. Разбирается. Сзади обслуживал, чистил. Вот. И в заключение хотел бы сказать, что данной вещью я, конечно, очень доволен и ни на минуту не пожалел, что приобрел данную вещь. И я бы очень пожалел бы, если бы я установил классический камин, который, хоть у меня и не маленький дом, место позволяет, но я не люблю вещи, которые просто захламляют, стоят для вида. Пишите, если что, спрашивайте, буду рад ответить.